жителям и те пожелания и заявления, которые они высказывали пожелания, я их обязательно складывал, они у меня есть в отдельном столе и на сегодняшний день я взял свою предвыборную программу, она у меня находится в столе здесь все пункты те, которые обещанные были, я в ней помню и первые два пункта здесь у меня это вода и тепло. То что касается Воды, я вам хочу сказать, что я работаю над э, этой программой в моем видении, в моем понимании. Это надо обязательно обсуждать с громадскостью, то есть с вами обсуждать и принимать решения. У нас есть сегодня предварительная договоренность с ДТЭК павлоград Павлаградуголь ⁇ о том, что DTEC э, ⁇ э, компания передаст городу в коммунальную властность наш павлоградский водозабор полностью. Предварительная договоренность есть использование этого водозабора в моем понимании не может быть, чтобы качать эту воду и подавать в общие сети. Я представляю это исключительно в том плане, чтобы строить по городу бюветы пытной воды и давать воду, то ли это будет платно, то ли это будет бесплатно, это будет решать громада в лице депутатов Павлоградской Минской Рады. Какого созыва, я не могу сказать, потому что это процесс не быстрый. Все, естественно, зависит от денег. На сегодняшний день работа по э, качеству нашей воды, та, которая подает ДЗД, конечно, желает лучшего. Вода, давайте скажем чисто, она на сегодняшний день ну, не совсем такая, как хотелось бы. Хотелось бы, чтобы эта вода была более качественной. Не, не все от нас зависит. То, что может делать наш Павлоградский водоканал, в моем понимании он делает все абсолютно, чтобы воду вовремя подавать и качественную с доочисткой, которая проводится у нас на четвертой площадке.